Поздравляю нашу команду с победой. Сегодня было непросто. Денис Лукашев не смог изначально принять участие в матче, травма у него. И Артем Буцкий во второй половине после первой почувствовал боль, немножко сыграл, но, как видим, не доиграл матч до конца. Поэтому во второй половине потеряли заднюю линию, можно сказать, первых номеров. И было немножко тяжеловато, но справились, выиграли на морально-волевых. Там Где-то, конечно, много у нас еще недоработок в защите. Но ну, сегодня была защита гораздо лучше, чем предыдущие двух играх. Надеемся, что завтра или послезавтра, не знаю, когда точно будет игра, нам еще даже не сказали, что мы э, докажем свое преимущество и покажем такую же хорошую защиту и выиграем. Спасибо. Счет на табло. Всем спасибо. До завтра. По игре коротко. Вторую игру выиграли за счет того, что выиграли подбор. Сегодня проиграли подбор. Тотально проиграли. Все на своем счете. Все добили. И последний... Два очка Тищенко этому доказательство что не поставили спину, не сняли этот мяч. И человек добил на последних секундах два очка. Только за счет этого будивельник э, держался на самом деле за этих подборов, за вторых шансов, за трехочковый забил, то Вроде в конце защищались, да, и перехватили, сравняли, все. Но опять-таки подвело то, что всю игру и проигрывали это подбор. Поэтому вот так. Такая короткая мысль.